Сотрудники территориального управления Федеральной антимонопольной службы провели обсуждение нарушений, выявленных при выделении земельных участков муниципальными образованиями. Одна из главных целей таких встреч – донести до жителей порядок приобретения земельных участков и правил проведения торгов. Только за последние 3 года Ингушским УФАС в сфере применения Земельного кодекса РФ при проведении процедуры торгов на право заключения договора аренды земельного участка выявлено 211 нарушений. Также на заседании подчеркнули проблему отсутствия конкуренции в проведении официальных торгов и зачастую продажи земель по кадастровой стоимости. Если это сельское поселение, допустим, они там продают земельный участок, да, и доход от продажи этих земельных участков уходит в районную казну, и дальше район уже распределяет между теми сельскими поселениями, которые находятся на территории муниципального района. Эти все деньги напрямую должны поступать именно в бюджет муниципального образования. И оттуда они уже расходуются. Мы должны понимать, что это те дороги, на которые мы ездим, это те же садики, школы, которые мы строим, ремонтируем. Это все уходит туда. И те деньги, которые выручаются за проведение торгов, они относятся и касаются каждого из нас. По мне, так очень ненормальная ситуация, когда земельный участок оценивается по кадастровой стоимости. Это надо сказать, что разрешено Земельным кодексом и продается по этой же начальной максимальной цене контракта. Это минимальная сумма. Там вообще иногда бывают такие смешные цифры, что даже, не знаю, видимо, даже само выставление, да, проведение процедуры, наверное, стоит дороже, чем земельный участок, который по итогам потом продается.